А мы стоим в замке, сложное название которого, поэтому мне сложно произнести. Я потом сделаю фотографию, как называется. На самой вершине. Поэтому панорама отсюда вот примерно вот такая вот. Вот это замок, вот это стены, вот это вид из окна, так сказать. Вот тут туристы. И вот такой вид из окна. Вот это вниз. Вот у людей крыши всякие стеклянные. Вон в синем доме даже видно, что бар у чувака прямо свой. Крышный. А так там и внизу, наверное, бар. Они наверх еще выходят, бухают. Вот у них прелесть жизни. Да. Ну вот, что вам здесь показать? Вот такой вид. Сумасшедший. Вон елочка стоит посредине города. Выше всех бегает. рыбацкий порт, в котором я был вчера, это где-то вот там. И вот такие вот фавелы. Ну, как вы видите, везде плоские крыши, на которых можно чивать. Стадион, стены замка. И как как эти, как сорняки здесь. Ну, в общем, такие вот прелести. чей-то домик. Вот еще. Все, наслаждайтесь. И я с вами. Это вот город Альмерия. Видите, замка. Но с автобана, кстати, с дороги, когда едешь вдоль моря, его не видно потому что закрывает